2 березня у Херсоні майже 6 годин рятувальники гасили пожежу. Загорілася пекарня кафе по вулиці Промислої в районі ТЕЦ. Вогонь перейшов і на дитячу бібліотеку. Силами МНС книги врятовані і винесені зі сховищ. Постраждалих немає. Причину займання рятувальники поки не називають. Зі слів робітників пекарні вогонь вони побачили у вентиляційному отворі, намагалися самотужки загасити, але не спромоглися і викликали МНС. Рятувальники кажуть, локалізувати пожежу заважав сильний вітер. На території Херсонщини штармове порывы метра до 30 метров в секунду это первое и второе что по прибытии к месту пожара мы обнаружили что уже э, пожар распространился на площадь 120 квадратных метров э, видимо были попытки первичного тушения пожара своими силами время упущено самое необходимое в начале в начальной стадии и сейчас пожар пожар распространился на, на э, порядка 300 квадратных метров. Мы прилагаем все усилия, чтобы не допустить его в дальнейшее распространение, потому что в этом же здании находится библиотека детская. Мы эвакуировали книги. На тот момент детей не было. Принимаем меры, все меры необходимые для ликвидации, локализации, ликвидации данного пожара.